Так, идем за овцой. Бежим вот так вот. Оп. Опа. Опа. Стоп. Вот так. Так, вот надо потихонечку. Вот так вот. Тихо. Идем, так не спеша. Подходим за спину к этому. Могу сейчас пинделя ему дать такого прям сильного. Его морковки с задницы. Упс. Блин. Я не хотел. Ты чё, волк? Я же твой друг. Ладно, еще раз. Упс. Что там? Опа, потихонечку. За спину. Берем эту барашечку, берем на пятерочку. Почему? Блин, я не ту кнопку нажал. Ну черт. Ладно, еще раз бежим. Оп. Блин. Ладно. Так, вот вроде ту кнопку нажал. Или не ту. А вот это. Все, отлично. Идем к парашке. Вот, нажимаем теперь ту кнопку. Опять потихонечку. Идем за спину. Вот так, чтобы этот волк не увидел нас. Идем. Отличненько. Ну, все, можно уже втопить. Отлично. Какой-то у нас тут мужик с граблями. Потрясающе! Сумел изъять овцу из стада. Молодец! Сейчас я научу тебя, как использовать салат разумно. Я умею пользоваться барашкой. Овца любит это. Теперь ты должен уйти с Я овцой. понял, Не короче, забывай, что овца очень должна любит кушать эти салатики. Нужно быть осторожным. Будет бегать за Перенесешься салатом, я все понял. Иначе она не сможет его увидеть. Чтобы знать Индикаторы будут там, я помню. Смотри тогда на индикатор на телевизоре. Ты можешь размещать листья салата также на дорожке. Овца будет двигаться по их следу. Не размещай их слишком далеко друг от друга. Иначе овца может потерять след. И не перенапрягайся, тут у тебя пупок развяжется. Не надо так напрягаться. Он сообщит тебе Да я не дурак, ты чё со мной как с дураком, блин, какой я хитрый, сейчас тебя сожру, ты понял? Ты чё, офигел, свинья? Я все понял, работай давай. Все, работай дальше, вот мы возьмем сейчас одну капусту, вторую капусту, третью капусту, четвертую, пятую, видишь, даже считать умею. Так, теперь мы пойдем, короче, и поставим вот здесь, возьмем капусту, положим раз. А уложим мы тут все это дело, потому что мозг не выдерживает двоих. Так, положить. Отлично. Вот сюда последний. Отличненько. Сейчас мы возьмем барана нашего. Овцу, то есть. Будем культурными людьми. Вон там еще салатик один появился. Отлично. Бросим его. Вот тут бросим овцу. И быстрее сами убегаем в эту сторону. И в это время мы врезались в текстуры. Камера, сразу скажу, такая себе. Крутить иногда надо, чтобы вот так, хоп. И барашка, смотрите, наша пройдет. Кушает салатику. Она, видимо, вегетарианец у нас. Ну, жирная что-то такая. Обойдешься. Мы тебя возьмем. Куда-нибудь затащим и сожрем лучше. Вот туда в кусты. Опа. Чуть не ставится. Не хочет жрать. Наверное, не голодный. Так, значит, пойдем дальше. Нам теперь нужно вот тут вот расфигачить, походу, как-то кучу камней этих. Туда надо барашка отнести. Так, значит.
Опа-па. Так. По мостику. Прыгать на эту кнопку. Оп. О, мыло. Сейчас мы получим какую-то красную энергетик с часами. Крутая штука, походу. Так, вот взять, не взорваться. Позволим немного. Оп. Интересно. Но мы там уже были, и мы все знаем. Так, ладно, можно падать, в принципе. И погнали к этому динамиту. Так, берем динамиту. Вот так. Херачим. Посмотреть, как это все бабахнет. Бабах. Неплохо так. Жалко, кратера не осталось. Баран. Ну все, каточка. Ну, для особо заинтересованных могу показать. Тут есть местечко одно секретное. У некоторых это место вообще, по идее, оно должно быть камнем забито. И оно должно открываться. Но почему-то в моей версии игры так не было. Тут, короче, опа. Вот надо просто, короче, опа. Это вообще очень сложно делать. Я так сейчас очень постарался, чтобы заново не проходить. Вот тут, опа, заходишь. И вот это вот супер бонус. Что за бонус, я пока не знаю. Можно почитать, конечно, не знаю. Вернулся, активировать, получишь бонус. Вот так вот, пацан и девчонки. Тут бонус какой. Блин. Ну ладно, бонус, по идее, мы активировали. Можно взять правильно и пойти закончить этот раунд. Вот так, хоп. Хорошо, что я не упал. Упал бы, все. Раунду был бы конец. Так, ну первую часть мы закончили с вами. Смотрите меня, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч. Следующую серию ждите. Вот эта барашка. Наконец вам покажу, как она забегает в загон, где из нее делают хорошую отбивную, прожаривают ее хорошо. Все, пошла в расход. Открылся новый раунд. В него мы сыграем в следующий раз. Всем пока!